Добрый день, я Неустроев Михаил Петрович, главный научный сотрудник, заведующий лабораторией ветеринарной биотехнологии Якутского научно-исследовательского института сельского хозяйства, Федерального научного центра ЯНЦИ Сибирского отделения Российской академии наук. У нас есть опыт разработки ветеринарных биологических препаратов в течение 30 лет. Есть препараты, которые утверждены в Россельхознадзоре, главном органе нашего Минсельхоза. И эти препараты успешно используются. Сильной стороной нашей организации является наличие коллекции собственных микроорганизмов, которые депонированы в государственных коллекциях. Мы также являемся разработчиками и производителями своих препаратов. Научная новизна наших разработок подтверждена 43 патентами на изобретение. Как подчеркнул председатель правительства республики Андрей Тарасенко, вопрос трудоустройства молодежи – залог дальнейшего экономического и промышленного роста. Как известно, 21 век – это век биотехнологий. В 2010 году создана АОО «Научно-производственный центр Хатубак», которая является единственным лицензированным предприятием по производству лекарственных средств для ветеринарии на Дальнем Востоке. АОО «НПЦ Хатубак» является резидентом технопарка Якутия, обладатель гранта президента республики, победитель конкурса фонда «Старт», участник фонда Сколково, член Ассоциации азиатских технопарков. Директором является доктор ветеринарных наук, профессор, заслуженный деятель науки России, лауреат Государственной премии Республики Неустроев Михаил Петрович. Учеными института разработан целый ряд биологических препаратов, вакцины против МИТа, сальмонеллезного аборта лошадей, пробиотики Сахабактисуптил, Хангуринабак, Пантабак, Норбак. Эти препараты покупают хозяйства Новосибирской области, Красноярского края, Хакасия, Алтай, Тыва и Казахстан. В АО «Хатубак» работают кандидаты ветеринарных наук, а также выпускники вузов, аспиранты, лаборанты, которые помимо производства занимаются наукой. Со вступлением правил GMP прекращается производство, но планируется создание биофармацевтического производства в Якутии. После реконструкции будут открыты вакансии лаборантов, специалистов по производству. Потребуются не только выпускники вузов, но и СУЗов. В настоящее время наши аспиранты занимаются разработкой новых вакцин, микробных заквасок, ферментных, моющих, дезинфицирующих препаратов, бактериофагов, кормовых добавок. Приглашаем выпускников в очную аспирантуру по специальностям паразитология, ветеринарная микробиология, вирусология, эпизоотология, микология с микотоксикологией и иммунология, а также по растениеводству и зоотехнии. Прием в аспирантуры в 2021 году планируется в августе месяце. Ждем идейных, энергичных выпускников, желающих посвятить себя науке и производству. Я Степанова Анна Михайловна. Я старший научный сотрудник лаборатории микробных препаратов, кандидат ветеринарных наук. Моя тема – птицеводство, изучение пробиотиков для курних сушек и цыплят. Я Тарабукина Надежда Петровна, заведующая лабораторией разработки микробных препаратов. В настоящее время с целью экологической безопасности продуктов животноводства последние годы во многих странах мира все разрабатывают альтернативу антибиотикам, то есть запрет на применение антибиотиков. Поэтому во всем мире, в том числе и в России, идет разработка, активная разработка пробиотических препаратов как альтернатива антибиотикам. И мы тоже на этом рынке работаем более 20 лет. Уже производим пробиотические препараты. Надеемся, что сотрудничество взаимовыгодное, взаимоинтересное. Надеемся на успех. Ну а каков ущерб
вот этих заболеваний. Сомнолезный аборт или пневмония. И мы также, уважаемые коллеги, клиника – это аборты. Самый большой ущерб – это аборты. Ну, у сомнолезного аборта иногда рождается молодняк слабый, у которого опухают суставы, о чем тоже очень много спрашивают меня, почему опухают суставы. Это вот признак именно сомнолезного аборта лошадей. Еще я хочу рассказать одно, которое мало знает даже наша ветеринарная служба. В 2019 году вышло новое правило борьбы с пневмонией. Что гласит это правило? Мясо больных пневмонией лошадей не употребляется в виде мяса. То есть его, согласно этому правилу, мы должны его обездраживать высокой температурой. То есть мы должны его варить. И дается только корм собакам и животным. Надо использовать вакцины, которые есть. Надо использовать пробиотик, который у нас есть, который является иммуномодулятором, который обладает противовирусным действием, так как пневмония и сомнолез, они протекают одновременно. То есть в одном хозяйстве это очень редко бывает, чтобы было только один сомнолез или одна пневмония. Также у молодняка лошадей. Молодняк лошадей, который болеет пневмонией, почти на 90% переболевает и пневмонией. Мы эту вакцину разработали, ассоциированную вакцину разработали против мыта, пневмонии и сомнолезного аборта лошадей. Видите как? Мы все разработали. Также мы разработали и пробиотики, выделили микроорганизмы, пробиотические штаммы. У нас имеется сейчас 9 штаммов, в том числе для кисломолочных продуктов, для производства кумыса и кисломолочных продуктов. Это же мы публикуем в открытой печати. Надеемся на наше население, товаропроизводителей, которые поддержат наше предложение, чтобы включить государственный заказ на вакцины, на пробиотики и предусмотреть бюджеты нашей республики. Наша республика имеет свой бюджет, поэтому мы можем сами решить, что делать, какие затраты включать в этом бюджете. Поэтому даже экономически значимые, поэтому почему называются они экономически значимые болезни? Значит, они в экономике наносят большой ущерб. Об этом я говорил. А ущерб составляет 1 миллиард 200 миллионов рублей в год. Или экономический эффект ежегодно повышения делового выхода на сумму 340-400 миллионов рублей. Об этой проблеме знает наш глава Айсен Сергеевич. Мы тоже ему письмо написали. Он нашу инициативу одобрил. С нашими разработками, нашими проблемами знаком председатель правительства Тарасенко Андрей Владимирович. Он был у нас, когда посещал технопарк Якутии. Я рассказал о наших проблемах и что надо делать. Человек, знающий, он сразу уловил, что это очень нужный проект, и он одобрил наше предложение о организации даже биофармзавода на 138 миллионов рублей.